Всех приветствую. Такой вот у меня объект нарисовался. Сейчас нахожусь на 4-м этаже. В общем, ломаю перегородки. Первый этаж почти раздолбил. Здесь еще осталось. Сейчас засуну. Тот в угол в стенку не дотягиваюсь. Там лестница. Там будет вручную сделать. Убрали от плиты. Такая движуха. Осталась эта крайняя стенка. Кран приехал, 35 тонн. Плиту поднимают.